Добрый вечер. Добрый вечер, дорогие друзья. Мы искренне рады приветствовать вас сегодня в этом очаровательном, прекрасном зале, в канун всемирного праздника Дня театра, на удивительном вечере, 30-м юбилейном вечере нашей очаровательной Сайры Азимовны. И в начале сегодняшнего вечера разрешите предоставить слово народному артисту Советского Союза, профессору, ректору Санкт-Петербургской государственной консерватории Владиславу Александровичу Чернушенко. Пожалуйста. Вы знаете, вот так не каждый день бывает. И в такой смутной нашей сегодняшней жизни не так много радостей. А вот счастливые мы люди все-таки. Счастливые, потому что иногда можем собраться для того, чтобы не с опозданием, а вот так, глядя в дорогое для нас лицо, произнести слова любви и поблагодарить за то добро, которое вот этот человек, имя которого Сайра Азимовна, сеет вокруг себя многие-многие годы. Есть такие заметные люди, афиши которых, портреты которых чуть не на каждом столбе нашего города и, может быть, всей вселенной. О них трещат по телевизорам нескончаемые слова. Мы уже привыкли к тому, что чуть ли не каждый второй там эстрадный артист сегодня отнесен к лику великих. А вот часто то, что является поистине большой драгоценностью и подлинным величием человека, о том мы вспоминаем редко, думаем нечасто. И вот так же, как вы, я пришел сюда не потому, что являюсь ректором консерватории и обязан быть. Всегда можно найти человека, который придет, скажет вступительное слово официально, и все будет правильно, по протоколу, как говорят. А я, так же, как многие из сидящих здесь в зале, удивляюсь не один год, а многие. Удивляюсь и радуюсь тому, что есть в консерватории Сайра Азимовна. И вместе с ней в
в этой консерватории есть как бы постоянное присутствие теплого света. И этот свет отсюда, из этих стен, вместе со студентами, которых она пасет, которых она лелеет, которых она находит, которых она возит на концерты, которые когда-то назывались шефскими, сегодня можно говорить просветительские. Но это не только концерт, это воспитание душ, потому что одни поездки в Михайловске, которые осуществляются как минимум 2 раза в год, обязательные поездки, и Сайра Азимовна, как бы обреченный, что ли, человек. Вот она не потому, что кто-то сказал, ты должна, и не потому, что она выполняла, скажем, какие-то поручения Семена Степановича Гещенко или еще кого, а потому что душа ее тянется туда. И она хочет сделать так, чтобы вот эти молодые сердца, молодые люди приняли это причастие, о котором Гещенко когда-то говорил, что каждому когда-нибудь нужно получить эту пушкинскую прививку. И вот Сайра Азимовна регулярно на протяжении многих-многих лет привозит в Михайловское этих студентов, и надо потом видеть, надо чувствовать, насколько важно это для каждого, кто хотя бы раз побывал там и принял это причастие. Может быть, потому что Господь Бог наделил Сайру Азимовну голосом, может быть, потому что она сама пела, и вся ее жизнь вот как-то связана с этими людьми, с этим миром певческого искусства в первую очередь. А это Господь Бог придумал такой инструмент для человека. И более чистого и правильного в природе инструмента не существует. И этот инструмент человеческий, он прямо связан с сердцем, потому что если сердце не отзвучивает, голос звучит неверно. И мы это всегда ощущаем. У меня есть еще какое-то такое, личное, может быть, сугубо личное, и может быть даже смешное такое чувство, потому что Сайра Азимовна, она не просто педагог, воспитатель, она еще мать для многих из нас, и совсем не родных. Я вообще не знаю, дожил бы я до сегодняшнего дня, и хватило бы у меня сил выйти на сцену, если бы не беляши Сайры Азимовны. Когда ты уже замотан, когда ты уже не знаешь, нет времени ни перекусить, ни чашку стакана выпить, и вдруг к тебе коробочка с тепленькими беляшами. Вы знаете, вот скажут еще люди, но главное не то, что мы скажем. И знаете, сегодня люди научились ловко говорить на разные темы. И всегда можно придумать какие-то такие слова, что все к месту, все правильно, но как-то душа молчит при этом. А я думаю, что вот мы пришли не потому, что хотим сказать, конечно, и скажем еще, но мы хотим поглядеть на этого человека. Я смотрю на вас, и, как сказать, мы все вместе как-то улыбаемся, да, потому что нам приятно. Вот мы пришли в этот красивый зал, где Сайра Азимовна прекрасно выглядит. И нам важно и радостно
оказаться сегодня здесь, в этот вечер, рядом с ней. И просто своим приходом и своим присутствием, как-то объяснить, что мы не могли не прийти, потому что для нас это очень важно, дорого. И каждый из нас делает это даже не столько по велению совести, а по зову сердца. Мы не могли не прийти. И вот мы здесь, чтобы сказать вам, наша любимая Сайра Азимовна, как мы вас любим, как мы хотим, чтобы ваша жизнь в консерватории была долгой и радостной, чтобы число ваших воспитанников, учеников, тех, кого вы наставляете на правильный путь, бесконечно увеличивалось. Храни вас Господь и долгих-долгих лет нам и вам жить и работать вместе. как и те беляши, которые готовит Сайра Азимовна. Поэтому слово «беляш» оно имеет в своем таком природном значении определенные национальные корни. И сегодня здесь присутствует у нас в гостях, собственно говоря, у дочери удивительно поющего народа, представитель Татарстана в Санкт-Петербурге, заместитель постоянного представителя Орлов Николай Александрович. Мы представляем ему слово, пожалуйста. Дорогие друзья, сегодня в адрес Сайры Азимовны поступает поздравление. И с вашего разрешения зачитаю. Уважаемая Сайра Азимовна, сердечно поздравляю вас с большим юбилеем. Желаю больших успехов в деле наставничества, дальнейшего активного участия в татарской общественной жизни, здоровья, долгих лет жизни, заместитель министра культуры Республики Татарстан Ибрагимов. Постоянного представительства Республики Татарстан в Санкт-Петербурге, от себя лично, сердечно поздравляю вас с юбилеем. За вашу большую творческую жизнь вы лично сделали много и делаете много для укрепления связей Санкт-Петербурга и Республики Татарстан. Благодаря вашему труду и активной жизненной позиции люди узнали и приобщились к богатейшему музыкальному наследию татарского народа. Очарование вашего голоса побуждает в душе доброту и согревает ее. Ваш талант нескончаемым потоком звучит в голосах ваших учеников. От всей души, Сайра Азимовна, желаю вам крепкого здоровья, успехов, благополучия вашему дому, счастья вашим близким. И в этот праздничный день примите от постоянного представителя вот эти цветы. Только что мне принесли телеграмму, которая поступила из Казани. Санкт-Петербургская государственная консерватория юбиляру Сайре Азимовны Бельшаковой. Музыковеды Республики Татарстан поздравляют дорогую Сайру Азимовну с славным юбилеем. Искренне желаем крепкого здоровья, счастья, успехов. Скоро выходит из печати ваша книга о Яхине с ее участием Клара Тазиева. Так что я вам передаю.
на концерт. Мы постараемся непрерывно включать их в программу, представлять по мере того, как они подходят со своих основных мест из Кировского театра, из других театров. И сейчас с желанием музыкальным своим выступлением поздравить Сайру Азимовну выступает лауреат международных конкурсов, солист Мариинского театра Александр Морозов, концертмейстер Мариинского театра, дипломат международного конкурса Ирина Соболева. Вы сейчас услышите два произведения. Первое произведение – это Рахманинов «В молчании ночи тайной», и вторая – это ария князя Галицкого из оперы Бородина «Князь Игорь». Поет лауреат международного конкурса Александр Морозов.
пришло с цветами поздравлять. От самых взрослых до самых маленьких. Пожалуйста, представьте нам. Добрый вечер. Мы вместе с Арсением Смирновым хотим сказать Сайре Азымовне несколько слов от имени самых маленьких консерваторцев. Может быть, вы не знаете о том, что Сайра Азымовна мама не только студентам, но более 10 лет Сайра Азымовна руководила отделом педагогической практики, и маленькие консерваторцы были под ее крылом. Но 10 лет прошло, но Сайра Азымовна осталась вместе с нами, и так получилось по жизни, что мы прожили более 15 лет с Сайрой Азымовной, прожили и проработали в одном кабинете. Мы соседи. Вот этот сундучок, это сундук, который можно смело открывать. Это не сундук Пандоры, это сладкий сундучок. Сайра Азымовна, у нее большая семья. Гуля, Рамиля, все здесь, вот сестра. Пусть это будет для вас сладким, таким от нас подарок. И, конечно, Арсений просто сыграет сначала, а потом от школы-студии несколько слов. Арсений играет две пьески «Шипты» и пьесу «Барда». Сидеть неудобно ему. Ему неудобно сидеть. Машинку. А пишущую машинку Сайры Азымовны знают все. Это старенький Ундервуд. Сколько Сайре Азымовне предлагали другие пишущие машинки? 100 лет, да, этому уже аппарату, этому компьютеру старому. И вот здесь, конечно, мы вот что могли, все вложили сюда. Пусть это, может быть, не очень складные стихи, но тем не менее. Поздравления соседей. В коммунальном кабинете, где всегда толпятся дети, и певцы концертов ждут, бьет чечетку Ундервуд, запах беляшей витает, телефон не умолкает. Много лет под этим кровом царство Сайры Вельшаковой.
в Тихвин и Святые Боры, и к Шаляпину в музей, в Шереметьевске, на мойку, ты за ней поспеть сумей. Разгадать хотел бы каждый долголетие секрет. Правда, Сайра утверждает, что секрета вовсе нет. Есть энергия и воля, бесконечный труд для всех. Есть талант, везенье доля, и в награду им успех. Есть заботы и потери, но не давит тяжесть лет, и всегда открыты двери в коммунальный кабинет. Всех поймет, что спеть подскажет, и на сцену путь укажет, подбодрит единым словом добрый ангел Гришакова. А когда лет через 20 в наш консерваторский дом вновь придут друзья, мы выпьем и с Азымовной споем. Уважаемая Сайра Азымовна, вас пришел приветствовать лауреат международного конкурса Владимир Мищук. Его в исполнении прозвучат произведения Ференста Листа «Грезы любви» и «Венгерская рапсодия». Встречаем Владимир Мищук.
представителя татаро-башкирского общества Чишма, заслуженного работника культуры России Анвара Сайдбагина. Пожалуйста. Шамиль, будьте добры, я цветы забыл. Так волнуюсь, что цветы забыл. Я начну. Дорогая Сайра Азымовна, я горд, я счастлив, что имею возможность в этом прекрасно волшебном зале, а искусство действительно это волшебство, поздравить вас с удивительно сказочной датой. Позвольте мне от имени Татарской национальной культурной автономии в лице господина Гатина, председателя исполнительного директора, господина Гениатулова, от имени татарского общества Нур Плюс в лице заслуженного работника Татарстана Зариповой Мухлисы Хамзиновны и от имени татарско-башкирского общества Чишма, которое представляет ваш покорный слуга, зачитать вам небольшую оду. Я, когда стал писать эти строки, решил позвонить Сайре Азымовне и сказать: вы знаете, ведь как-то неудобно женщине называть, какая у нее дата. Она сказала: что ты, Анвар, ты назовешь столько, сколько мне лет. Я своих лет не стесняюсь. И действительно, понимает даже бестолковый, нынче день, какому равных нет. Дивный юбилей у Вельшиковой 80 лет. Ой, хорош был голос у девицы, миг в народной памяти храним, как вспугнула все ключицы криком новорожденным своим. У нее не шло без песни дело, а таланты были велики. Так Сайра на всю деревню пела, что снимали шапки мужики. Девочка без мысли о награде пела вольно, как течет река, а потом так пела в Ленинграде, что Ильич упал с броневика. Как звучал волшебно хор их детский возле пионерского костра, песни сочинял сам Дунаевский, потому что пела их Сайра. Не сломила девушку блокада, хоть была здесь страшная пора. Немцы не достигли Ленинграда, потому что пела здесь Сайра. Был ей словно высшая награда чей-то голос. Спой еще, сестра. Сгинул враг в предместьях Ленинграда, потому что пела здесь Сайра. Ах, она была полна накалу, чуя силу певческих корней. Как она училась вокалу, и какой народ учился с ней. Гнали прочь сомнения и страхи, не жалели ради нот чернил. Был, к примеру, с ней Рустемчик Яхин, тот, что гимн татарский сочинил. Для студента Альфа и Омега, чтоб в учении был он смел и рьян, как Андрей Эшпай за нею бегал, а еще Цинцадзе и Сарьян. Знаю я, Эшпаю и поныне Вельшикову хочется обнять. Пахнуту нашей героине научила песни сочинять. Да, была студентом «Жизнь малина», и сегодня вспоминает ведь, у Сайры Архипова Ирина научилась как получше петь. Вот какие у Сайры зачатки. Я напомнить здесь не премину
что она от Бреста до Камчатки с песнями объездила страну. Ее песни чувствами объяты, в ее песнях удаль, страсть и стать, как любили чукчи и буряты, тихо ей по-свойски напевать. Юбиляр полна и черт актерских, у нее успехи велики, уж давно из стен консерваторских в жизнь идут ее ученики. Юбилярши высшая оценка, ей бы посвятить стихов тома, говорят, профессор Чернушенко от ее работы без ума. Любит вас Сайран и Минск, и Киев, любит вас народ и любит власть. Говорят, что президент Шаймиев хочет вас из Питера украсть. Ваше пение в превосходном тоне, вы с халтурой завсегда в борьбе. Говорят, у Буша в Вашингтоне есть идея вас забрать к себе. Вы всегда прелестны, как олива, пением берете всех в полон. Ариэль Шарон из Тель-Авива тоже шлет нежнейший вам поклон. Ждут вас и во Франции, и в Польше. Мне же оду завершать пора. Проживите 1000 лет и дольше, наша несравненная Сайра. Сайру Азимовну пришел приветствовать представитель Санкт-Петербургского театра оперы Елена Северин, лауреат международного конкурса. Елена Северин, пожалуйста. Ария Тоски из одноименной оперы Джакомо Пуччини «Тоска» исполняет лауреат международного конкурса Елена Северин, партия фортепиано, дипломант международного конкурса Виктория Пайкина.